Добрый день, уважаемые коллеги. Мы сегодня с вами услышали доклад главы Республики Коми о итоге деятельности правительства Республики Коми за 2016 год. Доклад конструктивный, доклад содержательный. В нем обозначены и точки роста, и основные направления работы правительства на 2017 год и на последующую среднесрочную перспективу. Не уделено внимания в том числе и проблемным вопросам. Но среди главных приоритетных задач работы правительства на 2017 и последующие годы необходимо, конечно, отметить это рост доходов населения Республики Коми, это создание новых рабочих мест, это достойное образование, достойное здравоохранение и, что немаловажно, это поддержка семьи. Я бы хотела более подробно остановиться на социальной сфере. Мы сегодня с вами услышали, что социальная сфера является одной из актуальных и животрепещущих. Доля бюджета составляла 92%. Все социальные гарантии перед населением, перед жителями республики исполнены. Но, тем не менее, конечно же, правительство Республики Коми планирует уделять самое пристальное внимание этой сфере. В послании президента, мы помним, было сказано, что органы социальной защиты должны сегодня быть открыты и должны быть ближе к народу. Поэтому такая задача ставится сегодня и перед нашими органами исполнительной власти. Мы переходим к принципу адресности и нуждаемости. Это требование федерального законодательства. В Республике Коми эта работа активно проводится. Проводится инвентаризация уже имеющихся льгот. То есть мы должны систему выстроить таким образом, чтобы этой льготой пользовались только те, кто в ней действительно нуждаются. Особое внимание я в докладе отмечаю посыл главы Республики Коми в адрес и органов исполнительной власти, и, конечно же, к нашему парламенту в части разъяснительной работы. Сегодня мы должны сконсолидировать наши усилия по разъяснению, по информированию населения, поставить задачу такую, чтобы наши жители до принятия законопроектов понимали суть принимаемых законопроектов, понимали суть изменений, которые их ожидают. И, на мой взгляд, это правильный подход, и здесь как раз консолидация и общественников, и органов исполнительной власти, и депутатского корпуса в своих округах. Это, я думаю, будет как раз первоочередной задачей и для нас. Далее необходимо отметить, что социальная сфера, она очень важная для каждого человека и для каждого жителя нашей республики. И мы сегодня в докладе услышали основной вектор развития социальной сферы. Это создание социального кластера, это модернизация социальной инфраструктуры, это перевод электронных социальных услуг в электронный вид. Кстати, в нашей республике эта работа уже активно проводится. В муниципальных образованиях, где население составляет свыше 1000 человек, уже созданы многофункциональные центры. Эта работа будет продолжена и в 2017 году. Надежда Борисовна, если ставить оценку докладу, сколько поставить по пятибалльной шкале? Я считаю, что оценка должна быть отлично. Спасибо. Адекватно.